Ще у 70-80-х роках минулого століття у Криворізький район почали звозити отруту хімікати, які використовувалися у агропромисловому комплексі. Таким чином було ввезено 300 тонн на склад станції Грековата та більше 30 тонн у села Вільне, Лозуватка, Недайвода та веселі терни. Склад був просто під небом, тобто вони хранились в відкритій тарі. в такому вигляді. Потім, позже, наскільки я знаю, особливо жидкі... неопознанные химикаты были перезатарены в железные емкости, которые впоследствии ремонтировались, подваривались. Ну, в общем, велась постоянно велась их работа по ремонту. Почему? Потому что химия – это агрессивная среда, которая разъедала металл, металл находился на улице, ржавел. То есть, естественно, возникала очень большая угроза, скажем так, разлива, утечки этих химикатов. Тем более, что вблизи станции Гриковатой, то есть это в районе нашего села Лозоватка, находится наша река Ингулец, которая впадает в Короченовское водохранилище. Ну и можно себе представить, что такое 30 тонн через грунтовые воды, через, реку, да, через реку Ингулец, если бы они попали... Нашу пітєвою воду, я думаю, це була б екологічна катастрофа не только для району і города, а для більш областей. Отруйні речовини стали реальною загрозою для мешканців не лише району, а й області. Постало питання щодо їх вивезення та утилізації, але це вимагало чималих коштів, яких район не мав. З приходом власті Олександра Вілкула, нашего губернатора при поддержке президента Виктора Федоровича Януковича было принято решение полностью освободить Днепропетровскую область от неопознанных ядохимикатов, ну, в том числе и наш район. Но ну, наш район оказался, скажем так, в числе лидеров по количеству этих непригодных химикатов. Вот эта вся процедура бюджету обошлась в 8,5 миллионов гривен. Деньги были выделены с государственного бюджета, с государственного бюджета были выделены 5 миллионов гривен. И на второй, второй транш был с областного бюджета. С областного бюджета было выделено более 3,5 миллионов гривен. В среднем я хочу сказать, что Стоимость утилізації одной тонни отход примерно составляла 24 тисяч гривень. Вивезення відходів проходило в два етапи. Перший у грудні 2011 року, другий наприкінці лютого 2012. Під розділенням міста Кривого Рога і головного управління МЧС в Дніпропетровській області совместно з руководством Криворожської районної адміністрації було вивезено з території Криворовського району последняя партия хімікатів в количестве 29 тонн. которые в течение 20 лет находились на территории района в связи с распадом предприятий аграрно-промышленного комплекса, вот, наносили непоправимый вред как здоровью людей, так и окружающей среде. Сложность этого всего мероприятия в том, что никто не, не мог сказать определенный состав этих ядохимикатов, потому что в течение 20 лет произошли необратимые реакции, вот. Практически никто не знал, что это за ядохимикаты. Работать приходилось в средствах защиты вот. в сложных условиях, в том числе и морозов, снежного покрова. Но тем не менее, задача, поставленная губернатором области, выполнена, выполнена в срок, и Криворовская земля освобождена от еще одного опасного источника, который был у нас на территории. Занимался этим вопросом. аварійно спасательный отряд особого назначення главного управління МЧС Дніпропетровської області совместно з подразделением МЧС города Криворога, которые туди привлекались непосредственно для всех всіх работ. Наразі Криворізький район повністю очищено від отрутохімікатів, які для утилізації вивезено за межі України.